красавица. И радуйся быть ее, забыть-то силы нет. Напрасно думал честью кончить дело, напрасно зазвала к отцу я сватов. Велел сказать, о, без мне на грез, благодарим боярина за ласку. А дочь свою я обещал другому, Ивану Лыкову, что возвратился недавно из краев суда заморских. Куда прежняя небо.
чего насилие не прихоть, а любовь кружит мне душу, чем кончится, что будет впереди, не знаю сам. Не обходить кругом налоя с Марфой. Позвал гостей, хочу забыться с ними. Ли только Елисей помелий, он мне нужнее всех. А вот и гости. Добро пожаловать! Здорово, Гриша! Я пришел тебе попировать. Тебе тоже вновь маленько. Дай мёд у нас отменный. Вот это дело. Прошу покорно, гости дорогие, добро пожаловать, Иван Сергеич. Благодарю за честь померить. Спасибо вам, что вспомнили меня. Прошу садиться, только не взыщите, чем Бог послал. Насмотрелся. Что чать у них там за морем живут? Поди-ка там диковина немало. Зима у них недолго,
города у них большие, пребольшие, и все из камня сложено. Повсюду в домах убранство чудное, и стекла цветные все, и комнаты обиты цветным сукном. Сами немцы ходят богато, и жен нарядно ходят, и взаперти не держат, как у нас. Во всем у них порядок образцов, дадим мы государю за небо, как отец об нас печется, и хочет, чтобы мы у иноземцев научились доброму. Аминь. За здравие отца и государя. Нам только молодиться, с таким царем, как наш, помолодеешь. Чего еще на свете не бывало, а родили старец замечан. Уж помещал о нем в самой княгине родиться теперь же. Сломает, да целый бор дремучий оживит. И вам, бояре, царь, не дам, все царятся и назов. И вимите из Руси православной Сестор и Сима Зойна! Ой, память у меня вином отшибла, Григорий, где же крестница моя? Как ты, брат, свою голубку держишь? На заперти не посмел летит. Не знаю, что она не идет. Скажите, играйте мне, чтоб видеть мою вашу. Давно бы так. А кто это, Любаша? Любовница Грязнова, чудо-девка, поет, как птичка, брови колесом, глаза, как искры, и коса до пяток. Мы с Каширы увезли ее. Я
крестницей заводили за тем, что за нее порядком шестопера отрестил кашельских горошан. Как рукой снимет. Какую же? Да знаешь попротяжней, чтоб за сердце хватало. У пожаре прошу прислушать, крестница поет. Ты, крестница, сам песни приневоли, так за нее уж сам и отвечай. Подвинь свою, детятку,
Козленча, а не то я без другой бы песни не слышал. Шень государь изволил пробудиться. Прошу вперед к нам жаловать бояре. Такого средства, чтоб девушку к себе приворожить. Такое средство есть! Ты шутишь? Нет! Есть у меня приятель, зазнобила ему сердечко красная девица. Нельзя и как помочь бедняге. Можно, я дам ему лихого зелья, как выпить даст, то девка и полюбит. Как это зелье стало быть напиток? Нет, порошок насыпать ей в вино, усыплется. Thank you.
спросить тебя хотела, пойдешь ли ты к заутренним? Пойду. Thank you.
Сударыня! Стой, не уходи! Скажи мне, что брежу, что ты любишь меня, а ее не эту! Да скажи мне хоть что-нибудь! Thank you.